Со своей стороны я прежде всего хочу поздравить всех людей в Таджикистане с этой победой. This win was for the Tajikistan people. Эта победа посвящается всему народу Таджикистана. The players made this win. They play fantastic. Ребята сделали возможным эту победу, они сыграли фантастически. Sure, we have at the moment the situation that Exxon is here, scored a goal, great player today, but I see the whole team was very good. And this win, I think, was very important for our Tajikistan football future at the moment. Конечно же, сейчас у нас с нами здесь Exxon, который внес большой вклад в успех сегодняшней нашей команды. Но стоит также отметить, что в целом вся команда, все игроки отдали все самое лучшее сегодня на поле. In the game we have this situation. We go sometimes we was leading. We have this situation. We can score the second goal, and everybody see that I go very aggressive because we must score earlier the second goal. Ситуация складывалась на поле следующим образом. Мы забили, и затем так скажем, отпустили игру, и в принципе я стал очень агрессивным, потому что мы вообще в принципе должны были увеличивать преимущество в счете намного раньше. In the halftime I was very aggressive to the players also because they want 1-0 they lead and stop play football. Why? И также я очень был зол в перерыве на ребят, на игроков, потому что после забитого мяча они остановились и перестали играть в футбол. And this is the point, in this moment, the players show the character, like Exxon. They say, come on, we go. Yes. Everybody in the changing room was shouting on each other. Football is not only a sport to bring people together. Football is a strong sport, a man's sport or a woman's sport. И в то же время игроки тоже, когда пришли в раздевалке, очень были злы друг на друга и даже порой высказывали друг другу, кто где, возможно, так скажем, сыграл слабенько. Но потом они показали характер, они прямо в раздевалке договорились, что они выйдут и покажут характер. И они это сделали, например, как Эсон. In the halftime, football is a sport for not for sensible people. Football is a sport for hard people, and we must continue. These boys must be men. Футбол это не игра для, так скажем, слабых людей, чувствительных людей. Футбол это игра для жестких людей. And these boys, like Exxon, Anonov, like Safarov, like Iev Zuyev, all these teams show we are men now. We are not anymore people who want to only children football. This is high level and this is senior football. И такие игроки, как Эксон, как Манучер Сафаров, как Вахдат, Зоир и все остальные, они показали характер, они показали, что здесь сейчас мы мужчины, и мы не собираем играть в какой-то, так скажем, детский футбол. And this makes me very proud of the players, because the players make this, what I was waiting for. And in the halftime, they was getting to grow up as men, not anymore children football. And this is the biggest compliment I can give to these players, because they have very good quality, they have very good character, but now also they grow today. И игроки, скажем так, игроки дали мне почувствовать гордость, они сделали сегодня меня гордым за то, как они отнеслись к этому матчу, за то, как они проявили сегодня характер, и за то, что они, так скажем, настоящие мужчины, они продемонстрировали это на поле. And then you see the second half was fantastic. I tell you honestly, it was very, very good. How they play football, I think that the players know how we, when Rahimov crossed this ball, this fantastic goal. Boys, this was really very good. We training this so many times. Exxon take the control. Amir, we have this young Ali John, he's 17 years. Boys, this was fantastic football because this boys was playing then football. Really good football.
Ну и затем наступил второй тайм, и мы все стали свидетелями фантастического футбола в исполнении нашей команды. Как они взаимодействовали на поле, мы много раз наигрывали все это, особенно ну, такие действия, как когда Мухамаджон Рахимов совершил кросс со своего фланга, и затем последовало завершение атаки. И то, как Эсон с Амирбеком взаимодействовали друг с другом. И наш совсем еще молодой, можно так сказать, юный Алиджони Айни вышел на поле. Это было фантастично. I'm very happy also for Mano, our striker. He was so much running, and this penalty what Exxon make for him was a clear penalty. But that Mano scored also a goal because he ran and fights so much for Tajikistan football as a striker. This we must all respect. И также я очень рад за Манучера Джалилова, который на протяжении всей игры проделал огромнейший объем работы. Он покрыл огромное расстояние, бегая иногда, перекрывая зоны. И этот пенальти, который был заработан Нельсоном, это для него послужило как награда. Anush coming in the team, he played very good, scored two goals, and the same situation was by this, for example, defense line. We must play zero. We don't can get a goal. I was very aggressive, I don't want a goal. 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, you must have zero on the back. I want this, because a good team is not only attacking, he also defending. И то же самое могу сказать в адрес Шерхонима Батшоева, который удачно, так скажем, вписался в нашу игру, вышел в старт и забил сразу два мяча. Но также я хочу сказать, что я очень агрессивно отношусь к моментам игры в обороне, поэтому я с самого начала хотел, чтобы... Я с самого начала хотел, чтобы мы играли на ноль, потому что хорошего уровня команда, она не только играет хорошо в атаке, но она также должна хорошо обороняться. And the last point, very important. We started after the game, direct. 1 minute was after the game. We started to regeneration because we have the next. In my head, I don't think anymore about Myanmar. I think now on Singapore. So fast. И сразу же после матча мы начали свои, так скажем, восстановительные процедуры, потому что прямо сейчас у меня уже в голове все мои мысли занимает наш следующий соперник, сборная Сингапура, потому что прямо сейчас я уже больше не думаю о сборной Мьянмы. Эхсон, Аван был... Эхсону вопрос, значит... Поздравляем, во-первых, с началом с победой в сегодняшнем матче и твои комментарии по игре. Фикри Тудар Бурей Бузингруза. تشکر زیاد به همه بازینگران نوابسته کی بازی کرده کی بازی نکرد این موفقیت همه دسته و همه توریستان باشد و چکلی گفتیم یکم تر بهر گرم بود مشکل بود داریدن و خیلی خوب که ما یک گل زدیم و دویم تن خیلی نفستر بست کردیم و خوشحالیم که با حساب کمون بازی را بردیم.